Осторожно! Эй! Боже мой! Эй! Эй! Тут Люк! Видим его. Преследуем. У нас есть свидетель. Он предоставил описание объекта. База, преступник обнаружен. Следуем за ним. Тормози! Повторяю! Патрульная машина уже в пути. База, потеряли его. Начнем поиск. Всем отрядам. Он еще поблизости. Продолжаем поиск. Преступник съехал с дороги. Остановить его любой ценой. Тормози! Повторяю! Тормози! База, ожидайте. Пройдемся еще раз. Господи! База, мы его нашли. Прием. База, мы тут прокатимся по окрестностям. База, выведем погоню. Приказываю остановиться! Ага, мы снова его видим. Что он творит? Его необходимо задержать. База, потеряли его. Продолжаем поиск. Подозреваемый скрылся. Ищем. Надо схватить его. Он ходит как настоящий маньяк. Он где-то здесь. Продолжаем поиск. Прием. Преследуем его. Стой! Тормози! База, ожидайте. Пройдемся еще раз. Я не дам ему уйти. Ага, попробую его прижать. Б-2 базе. Транспорт цели поврежден. Эй, куда он пропал?
Давай, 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 копов сюда! 911. Что случилось? Срочно, очень срочно! Полиция в пути. Успокойтесь. Понял, база. Постараемся. Объект обнаружен. Повторяю. Внимание! Отправляем внедорожник на поиски. Машин! Пытается скрыться! Съехал с дороги! Надо схватить его! Снижаться к обочине! Их скрылся. Постараемся найти. Ищем точку для лучшего прицеливания. Черт, куда он пропал? База, мы ведем погоню. Всем отрядом! Он еще поблизости! Продолжаем поиск! Преследуем его! Видим объект. Преследуем. Не прицелиться. Меняем точку. Это полиция! Остановитесь! К обочине! Всем подразделениям!
Ушел.